Всем привет! Вы на канале Охота за Грозой в СПБ. Сегодня 2 марта 2026 года. Время 11 часов утра. Температура воздуха +1. И в Питере новый мокрый буран. Пускай и менее интенсивный, чем тот, что был в четверг. Опять начинает нас засыпать. Снег уже местами ложится на землю. Оттепель сегодня вечером прервется.